Вот ситуация такая, что возле кооперативного дома стоят контейнера, эти контейнера хотят перенести э, вот на эту площадку. Эту площадку вчера э, сделали Строчно, быстро. Вот, быстро, но сегодня приехали асфальт ложить, мы вышли и не дали, чтобы асфальт этот уложили, потому что невозможно. Как это так? С одного участка и переносить на этот участок, этот, этот мусор. Ну, вот рядом кооперативный это дом. Это тут 50, ну, 150 метров. Это. И вторую делать то же самое. Так там кто-то бутирует этот вопрос, кто-то занялся, а сюда хотят перенести. Вот мы и собрались поэтому. С вами советовались, нет, никто нет, нам нет, даже нет, абсолютно нет, никто людей, не советовался. Пошли, Вчера она выехала э, сюда 15 человек, сегодня тоже 15 человек выехало рабочих. Это вот ну, мы 5, э, 5. стояли, не дали им а положить 7? этот асфальт. Все это 6. дело. Делалось скоропалительное, чтобы люди не успели открыть рота. Да. И деньги нашлись на эти мероприятия. Ага. А кто эти рубит, замовник кто? Не, не в курсе? Я, я скажу кто. Ага. Это коммунальное предприятие, заместитель начальника Лазаренко Александр Анатольевич. Я лично с ним разговаривала. А, еще и и винка. Он каже? сказал, что это я так решил. Лично. Выбрал место, я. Все. Что я могу сказать Король. дальше? Да? А на каком основании никто не сказал. Не посоветовался ничего. ни с кем. Мы подали заявление ни. в прием к Соколову. Поэтому и с подписями Ага, когда подали. Вчера. А, то Потому есть что там. Только утром там уже есть. Мы увидели, это что тут творится. Синькович, Синькович принял. Синькович. существуют давно уже. Ну нет, левый Но почему-то кто-то решил, кому-то что-то помешало. И решили сюда перейти В центр такого зеленого массива. Я не знаю, как это можно было вообще. Мотивировка какая? Сделать благо для людей перед днем выбрал. Мы говорим вам лучше делаем, что а у нас никто не спросил. Хотим, последствия хотим. какие? Значит, лето, одна единственная двор зеленый, где можно подышать свежим воздухом. Они лишний рассадник мусора, бактерии разводят. Здесь будет и отходы. По, да, по, да, по инфекции и, все. и дети тут не погуляют, ну никто. И самое главное, для блага людей, жильцов, для блага людей не посоветовавшись. Поэтому Вы возмутились там, пенсионеры тут сделали, в основном, которые да. имеют свободное время, ну и, и, и все остальные. Проводит. И Ямова, Досточная тут же на четвертом, вот то балкон открытый. И 34. Да, так вроде бы ее сын прокурор, ну, и вот он приезжал Лю, вот. Люди пуск. не зря, не зря люди говорят, дыма без огня не бывает. Не, не, не. Что-то да И вроде бы она тут выступала, кричала с балкона. Вот монахинь он подаст Понятно. Это, у, у суд, и все. Да, ну, это потому я Потому что нам во дворе, в... во дворе наше, вы знаете, наш двор, вот за вашим домом, ну, за знаете. кооперативным. Такой двор, я не знаю, взять его так испоганить в центре, в центре этого массива мусорку сделать там. Я вообще, мне в голове не укладывается. А, ну, это самое. Нам он подходит, тому мусорка. Я за цены чего не буду казать. Некоторые, конечно, жива, здесь, но надо... тут еще выступали. Вот, восьмой подъезд, седьмой. Ну, правильно, вот, они тут живут. Они тут живут, мол, ванишки. Вот. Ну, правильно, с а одного он... места в другое перенести это ванишки. Да, ну, это, так я понимаю, так зима идет. Куда его переносить? Ну, что ж. Я не знаю. Я mm. yeah. мене, я сказала своїм дітям, а мої діти кажуть внуки, а мої внуки кажуть, а нам і тут ходить. Два садика, дітей от гадить. Ви бачите, куди подух натечі, білий хазяйство. Ми за його не хто голосувати буде. Ми в чотири под'їзда буде на голосування, вийдемо всі і будемо говорити, щоб ніхто за його не голосував. А будем, я что, за його не, не голосую. голосую. Приходів сюди, поговорив і ось розпиля, на дерева як. На первому тажі і світу включають взвук. В мене не видно бо нічого. Бачиш, заросло я. Діони, а, ми а я знаю, хто ж же, Жекач, хто поприходить. Покраснює. Я бо викопали приобрали. провода, по обрізані і сушилки. Все, да. Ми просили, щоб повбирали дерева, навіть вказали, які є дерева, але ніхто не ні слово. Ну, тоже да. у вас хай ще у вас побуде, не такі у нас. Смішно. Ну, не смішно. А соколов нам не надо. Я за соколова просить на соколова, очень було. Я вже по телевізору одна спрашивала я говорю, горбусь, чим он вибирає, да хай порядки по Соколов у тебе а то в себе забрав сіяловщину і думає, що це так йому даром приходить. Круглый год <говорить> валяет. Я Пострати. вас понимаю, но и нам він не нужен. Ну, вот вам не нужен, и нам не нужен. Тем більше тут же 10 тысяч вольт, где капель, вот эта яма вот вырыта, 10 тысяч вольт. Ты зацепил, конечно, ну, тут і... тоже під... под... <поставити> <поставити>